Have you ever felt? Are you listening? Damn. Привет, YouTube! Не успели еще утихнуть споры между фанатами Audi по поводу дизельного мотора в новых S6 и S7, а немцы уже вовсю тестируют новое поколение Audi RS7 на северной петле, о чем свидетельствует видео, которое совсем недавно появилось на просторах интернета. Вместе с роликом в сеть утекли и кое-какие технические характеристики будущего конкурента Mercedes GT63 и Porsche Panamera. Что ж, начнем с самого главного, с железной части. По слухам, в Audi решили особо ничего не менять в новом поколении RS7, так что под капотом будущего четырехдверного купе владелец обнаружит 4-литровый V8, который знаком фанатам марки по предыдущим поколениям RS6 и RS7, и который порадует нас мощным звуком. Вы только послушайте. Конечно же, мотор претерпит серьезных изменений, о чем свидетельствует возросшая мощность. По словам инсайдеров, будущее четырехдверное купе от Audi будет выдавать 650 сил мощности. С таким табуном под капотом новинка должна показать результаты на уровне Mercedes GT63, а может и лучше. Если вспомнить тот факт, что RS7 и RS6 изначально проектируются как полноприводные авто, можно рассчитывать на впечатляющие результаты в спринте от 0 до 100. Также в концерне рассматривают вариант выпуска гибридной модификации будущей RS7, которая будет основана на базе силового агрегата Porsche Panamera Turbo S E-Hybrid. Если такая версия получит добро, то по заверениям инсайдеров стоит рассчитывать на мощность в 700 лошадиных сил. Также не стоит забывать, что в Audi представят новую RS7 и версии Performance, которая будет немного мощнее базового варианта. Все модификации подогретой A7 получат 8-ступенчатый автомат и полный привод Quattro. О сроках премьеры пока производитель ничего не объявлял, но если верить слухам и слитой в сеть дорожной карте бренда, то премьера нового поколения RS7 запланирована на осень этого года. Что до гибридной версии, если такой вариант получит одобрение от руководства, то премьера состоится в лучшем случае в начале следующего года. А теперь давайте рассмотрим самый худший вариант. Не будем исключать и такой исход, что будущая RS7 может быть представлена еще и с дизельным мотором, ведь у Audi есть 4-литровый дизельный V8, который себя очень хорошо показал на SQ7. А с учетом того, что после дизельгейта Audi вместе с Volkswagen потеряли рынок США и немецкие дизеля там покупают не очень охотно, то в концерне могут пойти по пути S-серии и для рынка Европы предлагать RS7 исключительно с дизельным мотором, в то время как в США и Китай будут поставляться бензиновые версии. Я очень надеюсь, что в Audi не подсунут такую свинью своим фанатам в Европе и оставят право выбора за клиентом и будут продавать обе версии по всему миру. Но это был канал King Drive. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока!